следующего дня, дамы и господа, мы все тут же, видите, все тот же блик, все тот же базар закрытый, и мы идем завтракать. Вкусно откушаем и пойдем еще куда-то. И будете смотреть город, я вам буду показывать. День прекрасный, морозец, солнышко будет. Лена тоже ожидает что-то. Скажи всем здравствуйте. Ты хочешь что-то рассказать людям? Которая из них? Вон то дальняя. Мы его видели вчера с той площади. Ну вот, други-подруги. И вышли мы опять в какую-то историческую точку. И все это находится в радиусе 500 метров от нашей гостиницы. То тут, то там. В общем, вчера где-то ходили, бродили вроде бы. Кстати, я вам ужин нас не показал. Были голодные, про камеры даже забыли. Ну, мы отужинали шикарно вчера. Бургеры большие кушали. Вкусные. А сегодня Новый год. Место мы так и не нашли. Ну, нам 2 ресторана предложили, сказали, вот приходите, места будут. А куда мы хотели конкретно, там нет места. Вот, и как-то так, смотри, как красиво. Китайские автобусики ездят. Ну, они все заполонили. Туристов немерено. Холодно. Туристов все равно немерено. Шли мы, шли, и вот куда пришли. Дима нас завел. Он все восхищается и поражается строительством. Купол, как в теплице. Фонтанчик. Тетка без головы. Вчера мы с вами прогуливались, гуляли вот в этом парке. Тут идет грандиозное строительство какое-то. Ну, вы помните эту корону, которая вон там стоит далеко. А теперь мы зашли с другой стороны, и сейчас мы посетим порцеляновый музей. Порцеляновый, то есть тарелки, чашки, рюмки, поварешки, все то, что сделано с керамики и еще с чего-то. Ну да, строительство немножко портит картинку, но ничего страшного. И вот такой вид сверху балкона. Мы сейчас снимали только что с другой стороны, и сейчас с этой. До всех музеев тоже не посетишь. 4 дня, время все в кнап. И так бегаешь, кусочками вырываешь все. Старый город. Люди на блюде. Ну что, друзья, вот мы попали в музей порцеляновый. И вот он. Чашки, ложки, поварешки.
Ну что, дамы и господа, 31 декабря. Осталось пару часов до Нового года. И мы прогуляемся по базару с вами. Как бы еще рождественскому, но уже новогоднему. И посмотрим, что тут есть. Нам очень хорошо. Мы с Димой посетили бар, японский бар и немецкий бар. И нам очень хорошо.